Том, что... Очень многое сегодня говорится о господине Лазаренко, бывшем премьер-министре Украины, который вот уже 1 ноября должен выйти из американской тюрьмы после отбытия восьмилетнего срока тюремного заключения по приговору американского суда. Многое говорится уже более года о судьбе Юлии Владимировны Тимошенко тоже экс-премьер министра Украины, которая уже второй год отбывает, начала отбывать по приговору украинского суда из назначенные ей семи лет лишения свободы. К сожалению, вокруг этих людей, вокруг их жизни, деятельности накопилось множество мифов, неправды, вымысла. Мало кто уже на сегодняшний день понимает, что происходило с этими людьми в 90-е годы что происходит сейчас. Ну, поскольку мне пришлось в 1998-2002 годах, будучи начальником управления по расследованию особо важных дел Генпрокуратуры, заместителем генерального прокурора, возглавлять и руководить работой следователей по особо важным делам Генпрокуратуры по так называемым, сейчас называемым старым делам, тандема Лазаренко-Тимошенко, в течение четырех лет, да и после 2002 года, когда я ушел из Генпрокуратуры, работал далее заместителем председателя службы безопасности Украины. С 2005 года, будучи уже в запасе, я постоянно наблюдал за тем, что происходит с этими людьми. Видя все то наносное, которое крутится в масс-медиа, информационном поле, конечно же, надо было бы взять на себя такую обязанность рассказать действительные факты, подтвержденные документальной базой, о том, что происходило в 90-е годы с Лазаренко Тимошенко. Я не касаюсь в этой книге свежих уголовных дел, возбужденных в отношении Тимошенко, скажем, того же газового дела по контрактам 2009 года, по которому она осуждена в Печерском районном суде города Киева. Не касаясь тех эпизодов, которые рассматриваются в Харьковском деле, которые сейчас вот процедура идет, пока что неудачное начало рассмотрения этого дела в Киевском суде города Харькова. Мы говорим о тех эпизодах из бурной жизни этих известных лиц, которые относятся к середине 90-х годов. Так что мотив написания был такой, рассказать людям правду, поскольку многие этой правды не знают. Ну и второй, конечно же, мотив, это то, что принимая свое время, будучи э, руководителем следователей по важным делам Генпрокуратуры, следственной бригадой, которая занималась этим делом, принимая процессуальные решения по делу Лазаренко Тимошенко, о возбуждении уголовных дел в отношении этих людей, об их арестах, и так далее. Я и до сих пор чувствую моральную ответственность за принятые решения. Кстати, в 2001 году, в феврале месяце, я лично принимал решение об аресте Юлии Владимировны Тимошенко, после которого она находилась, как вам всем известно, более полутора месяцев в условиях лишения свободы, после чего мера пресечения была ей изменена судом. Поэтому есть определенная доля ответственности, и от этой ответственности я никогда не скрывался, открыто, прозрачно, гласно всегда говорил о своей позиции в течение последних нескольких лет. Если кто внимательно сопровождает тематику Тимошенко Лазаренко, те видели многочисленные мои заявления в прессе, пресс-конференции, выступления, где конкретно я говорил, какие имеются факты, что собой представляют эти люди, что они совершили. Ну и третье, наконец-то... Моя позиция, изложенная в этой книге, это мой ответ на, скажем так, некоторые действия тех сил, которые в 2002 году и в последующие годы удалось развалить ядро следственной группы, которая занималась делом Лазаренко-Тимошенко, что в итоге привело к тому, что дело попало скажем так, 2005 году в руки авантюристов в Генеральной прокуратуре, которые показали свое настоящее лицо, принял в январе 2005 года решение о незаконном прекращении дела в отношении э, Тимошенко. А затем чуть позже, через пару лет, э, прекращение дела по взяткам Лазаренко. Много было подковерных интриг, нашептывание и так далее, ага. поскольку. Мы, к сожалению, классические исследователи, на то время не очень сильны были в этих подковерных интригах, и, конечно же, когда в тени решали за нас какие-то вопросы кадровые, вопросы развала группы и так далее, это силам противостоящим в следственной бригаде в итоге удалось. В итоге удалось.